Свистит, по-прежнему свистит и никуда не отпускает. Налево сказки говорит, направо безднами пугает. Я ни при чем, я инвалид. Зовет, по-прежнему зовет. Туда-сюда, потом обратно. Ты дышишь задом наперед и врешь, что это так приятно. Ах, мой родной, мой обормот. Стихи, по-прежнему стихи. Хожу по ним, хожу кругами. Я не узнал тебя, хихи. Вот едет скорая за нами, собрать остатки требухи. Молчать, по-прежнему молчать, привычкам старым отдаваться, пыль подкроватную собрать, набить ей рот и улыбаться, и больше ни о чем не знать.